Доброго ранку, триває ранок на Алтаві і сьогодні ми говоримо про інформаційні технології, про перспективи Давай, модно, кажи. IT. Так, про IT. перспективи розвитку да. it ринку І саме з цього приводу до нас завітав наш гість, це Павло Білакур, директор полтавської філії комп'ютерної академії Шах. Доброго, Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, давайте поговоримо. Власне, про перспективу обов'язково ми поговоримо. Да? Хотілося б спочатку вводнути, відну таку інформацію, все-таки про комп'ютерну академію Шах. Дехто знає про те, що існує така академія, дехто можливо зробить для себе відкриття, власне, що існує комп'ютерна академія «Шах». Отож, кілька слів, власне, розказати да? про академію Шах. Комп'ютерна академія Шах це міжнародне учебне заведення, спеціалізуєся на комп'ютерному образованні. На сегодняшний день имеет в 12 странах мира 31 филиал. 16 из них в Украине. Является самым крупным авторизированным учебным заведением Microsoft, которое, да, вы все знаете, что такое Microsoft, CISCO и Autodesk. На сегодняшний день, основа в 1999 году что еще рассказать про ну, это да, компьютерная академия, Почему да. самое может начать компьютерная академия? Смотрите, мы предлагаем профессиональное компьютерное образование в трех направлениях. Это разработка программного обеспечения, это все, что связано с программированием, с программами, да, те, которые мы знаем, люди, программисты, да. Так. Все для компьютеров, что для инших какие-то Для всех IT можно компьютеры, планшеты, телефоны, допустим, ну, все, что имеет процессоры, алгоритмы, ну, все, что можно написать, программу. Да, алгоритм, программ, это вот такое направление, да, которое даже для роботов. Ничего. Тоже про это чуть позже расскажу. Да. Очень интересная вещь. Второе направление ⁇ это графика и дизайн. Компьютерная графика и дизайн. Это все, что связано да, с дизайнерами, все, что связано с программами, которые используют конструкторы, инженеры, дизайнеры, да, те же самые. Мы обучаем полностью этим всем программам, как их применять, что это такое. Учим даже вначале рисовать, как ну, дизайнер, да, каждый должен рисовать. И не то, что он на компьютере только рисует, да, и там будет какие-то цифры. Он должен понимать логику, логику, того, что как рисуются, какие законы, да, рисования. Дальше мы обучаем уже программам, всем, которые, всей базе, которая необходима для специалистов в данной сфере. Это уже створение сайтов, я так разумею. Да, естественно, там и это и дизайн сайтов, разработка веб-сайта. Потому что сейчас, если взять IT-индустрию, все переходит уже в браузеры, те, которые вы заходите да, в интернет, все приходит туда. Все программы, которые раньше мы устанавливали себе там, офис, там устанавливали какие-то еще программы. Все сейчас эти программы будут в будущем уже полностью в, в браузерах. То бишь вы будете заходить с планшетов, с телефонов, которые набирают обороты, даже которые продаются больше сейчас, чем компьютеры. Так, да, маленькие компьютеры, компьютер, да. но они такие фуштуют. И телефоны, все уже в телефонах, в соцсетях. Вот все переходит в браузер, что вы зашли в интернет, да, и еще переходит все, что глобальное Wi-Fi есть, глобальный интернет, да, на всей планете, будет скоро. В Америке практически, да, везде там уже есть проект, что везде будет глобальный Wi-Fi. Я думаю, ждет это и Украину, и Европу, и Украину, и все перейдет в браузер. Третье да, направление, которое бы я хотел сказать, это сетевые технологии, системное администрирование. Это все, что связано с сетями с теми, что э, проектированием сети, передача данных через сети. Ну, все вы знаете, что есть сервера, есть сети, там все используют там, магазины большие, там интернет. Все это передается через сети, да? То же самое и Wi-Fi, ну, там изначально сеть. Мы обучаем системных администраторов, которые занимаются ремонтом компьютера, восстановлением программ, обеспечением всем, большие базы данных, да, обеспечением их работы, их созданием. Вот это третье направление. Плюс у нас еще есть малая компьютерная академия. Это для детей обучение 9-14 лет. Так, а чему да. там вы обучаете, обучаете да, детей? просто, да, не знаю, там, ключи выключи, Нет, включи выключи, не, выключат, да. Посмотрите, родители, да, вот все жалуются. Он сидит целый день на игрушке, он там, ну, вообще уже все, компьютер, иди поиграй. Мы, да, основная задача Малой Академии, это сделать так, чтобы дети полезно проводили свое время за компьютером, могли уже на своем раннем возрасте вложить фундамент знаний, там, навыков. Что ты да, в потребное русло. Да, чтобы энергии. они уже умели. Там мы обучаем и э, ремонтировать компьютер, и алгоритм, ну, э, анатомию компьютера, что он создан, какие проблемы с ним, как безопасно там, его ремонтировать, как безопасно э, в интернете работать. Так же самое их обучаем разработкой веб-страниц, да, как, они уже делают странички, они уже знают там все приложения, которые есть в компьютере, они ä, работают с графическими редакторами, это, ну, знаете, там обработка фотографий, а, все, да. они создают уже в специальных таких программках у нас и, рисуют, и в конце получается комикс, который мы сейчас э, раздавали по школам, да, уже, который разработали в академии у нас, мы его бесплатно раздавали уже. И плюс они... Э, про свои игры создают на базовом уровне, не просто играют уже, а начинают э, создавать свои игры. Плюс э, сейчас мы вводим такое как модное понятие да, робототехника. То, что они уже моделируют роботов и программируют их. И то, которое будущее показывали в фильмах, да, такой, может быть, терминатор, который так, еще так, бы, так, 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 уже нет. есть в реальности и уже доступно. Но главное, чтобы это не получилось как терминатор. Реально сейчас есть робототехника во всех наших филиалах. В Полтавском тоже мы вводим. Просто мы сейчас уже создали программу обучения. Сейчас подбираем технику, обучаем наших преподавателей для того, чтобы давать об эту технику. Там уже роботы уже буду существовать, ездить, разговаривать, реагировать. Класс, реально. Да. чуть тяжелее тяжкие потрапы, как из далекой майбутня. Ну, оно уже а, ну, здесь. Уже тут, да. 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 Оно уже здесь. А сколько часу занимает обучение, вот, Мало... для дорослого? Для дорослого? Это 2,5 да. два с половиной года. Почему два с половиной года? Потому что мы с э, 99 -го года, да, занимаемся обучением и пришли к такому мнению и пришли к такому из опыта, что именно два с половиной года дает э, это время, может человека научить и выйти с специалистом. Не просто, а, знаете, какой-то выход из других учебных заведений ну, часто. Человек вышел, имеет какую-то базу, но ничего толком не умеет. Он приходит на работу и говорит, ну давайте что делать. У нас э, его там учат и рассказывают, ну он, я, да, что-то слышал, когда-то учил. Э, э, у нас же мы обучаем так, что человек выходит, и он уже готов. Он уже э, готов работать. В да? чем вообще готов... принциповая разница от других начальных закладов? Чем отличается? Э, да, чем краще, околи... Околи... Окей, околи... Околи... Основное это актуальная современная программа обучения. Она разработана в соответствии с IT-рынком, ну, с требованиями IT-рынка. Э, у нас только те програ... предметы обучения, которые необходимы для успешного трудоустройства. Но мы этим отличаемся потому что у нас программа есть, да, 2,5 года но она постоянно обновляется. Практически каждую неделю, каждый месяц она меняется, что добавляется, что-то э, усовершенствуется. И мы постоянно обновляем, чтобы за рынком успевать и за развитием. Не просто вот как есть такое, да, а в школах у нас есть такая проблема, что читают там еще программирование, которое никто не использует. На самом деле. Или еще да, какие-то программы, мы да, Pascal, да, Да, раз. Второе, это наши преподаватели. Мы берем в основном с IT-индустрии преподавателей, придачи своих практических практических навыков и знаний. То бишь это профессионалы сертифицированные, которые реально работают. реально знают, что вот это работает, вот это не работает. И они расскажут то, чего нет в книжках. И в, там, ну, в обычных там, статьях, там, в поисковиках. Это работающие люди, которые практики. Плюс еще наш третий – это принцип 100% практических занятий у нас отсутствуют там лекции, вот нагнать 50 человек и рассказывать там месяц, а потом какая-то практика начинается. У нас сразу э, есть, у каждого свое рабочее место, у студента. Сразу рассказали, показали, и сразу они это делают. Потому что мы постоянно не работают, работают, работают. Это практические навыки и практические знания постоянно. Плюс там четвертые, это малокомплектные группы. Да, 10-12 да, человек. А даже в договоре мы указываем это. При подписании, да, здесь 12. Потому что такое количество это, дает возможность преподавателю со всеми пообщаться, со всеми уделить внимание и реально научить. Поэтому больше мы и не ставим, даже и в договоре это мы указываем. Плюс у нас гибкий график обучения. Гибкий в том, что у нас есть стационар, да, когда 5 дней занимаются у нас в будни. Есть полустационар, это когда может студент выбрать либо в субботу ему заниматься, либо в воскресенье, а в будни он занимается сам дома, и мы ему даем каждый день уроки, да, уроки плюс задания на каждый день, и он через интернет общается с нашими преподавателями и обучается. И плюс можно учиться как с утра, как в обед, так можно и вечером, там с 6 до 9, вот мы работаем до 9. <соединяющие> а перспективы, perché... какие у ваших выпускников? Ой, sort of <соединяющие> можно начать да, давай, да, да, вот с, для для <соединяющие> с Да, давайте, Смотрите, на сегодняшний день да, мы видим, что глобальная компьютеризация идет. У всех есть планшеты, смартфоны. В каждой индустрии есть компьютеры. Там, где их не было, они есть уже везде. Да? Там в медицине, на том же из того заходишь, там тоже компьютер среди запчастей лежит. Везде компьютеризация. Без компьютера, без телефона никто уже себя не представляет. Исходя из этого, можно посмотреть статистику на рынке. На одного специалиста сейчас приходится около пяти вакансий. Один специалист — пять вакансий. Специалистов не хватает. Просто не хватает. Ко мне в академию приходят и говорят, дайте тех специалистов, дайте тех, мы не справляемся, нам нужно. Давайте. Приходят на защиту дипломов, говорят, мы будем отбирать. Вот перспектива. Плюс посмотрим статистику сейчас даже в Украине. 42% запроса специалистов — это IT, а дальше все остальные. Вот это о чем-то говорит. Если взять мировые масштабы, э, только Канада выложила где-то 170 тысяч э, виз для IT-специалистов. Это те, которые могут уезжать, да, допустим, те, которые там за границей работают. Это перспективы. А Не, естественно. Такие. Я а -а -а. просто говорю, мировой, да, ну, и украинский. Конечно. И э, на самом деле он неограниченный, ограниченный. Ну, не безграничный сейчас. Технологии растут, постоянно нужны специалисты. Я же говорю, их просто не хватает. Уровень заработных плат, если взять эти специалистов, сейчас вышел на тот уровень, что они получают больше директоров филиалов, э э там, стандарт, скажем, стандартный да, такой специалист, и больше там некоторых директоров компании. И видно, что в топе, да, уже топ-менеджеры даже иногда не дотягивают до IT-специалистов. Вот. И Просто перспективы громадные, и каждый день что новое, новое. Сейчас робототехника, еще что-то, телефоны, которые, да, у нас есть, смартфоны. Постоянно нужны всем приложения, всем программ. Всем нужно переходить на адаптацию сайтов на телефон И это ну, очень большое количество... В данный момент нужно специалистов <laughs> да. А есть у вас у такие вот, просто реально? я такие выпускники, которые, знаете, колись была дошка Пашаны, да? Вот. Есть да. Такие, э, На самом и... деле их очень много. Сейчас 80 тысяч где-то выпускников шага, даже уже больше, 80 тысяч. Они все работают в крупных IT-компаниях. Если я начну всех, ну, умеем, это дополнительная так. реклама, не знаю, можно или нельзя. Второе, я вам скажу так. Сейчас, если вы вспомните любую крупную IT-компанию, я могу точно сказать, что там работают уже выпускники шага. Также выпускники шага получают первые места на международных конкурсах IT. Выиграли Microsoft Image Cup, первое место в мире. На сегодняшний Очень день разработали э, перчатки специальные, которые трансформируют языки жестов э, в слова. И э, журнал Time признал разработкой года. Это нашу, вот, Наши, да, это шага. Разработкой года. Ну, на, там они пали в топ и были наряду с марсоходом, с «Теслой автомобилем и с Google очками Glass. Вот на цьому рівні. Якщо вже заговорили так про розробки інноваційні, які ще цікаві, можливо, перспективи от да, саме IT, в IT-техлогії. Україна, да, цікавить найбільше. Україна, да, от самого, ну, що у нас відбувається взагалі? Золотой байт, да, есть міжнародний ще такий, которое виграли наші первые места. Это да, Міжнародний такий. там, де Молодые школьники, не школьники, а, получается, уже э, студенты других вузов могут, либо которые закончили год, э, могут участвовать. Призовой фонд где-то полмиллиона, а 500 миллионов гривен. Нет, да, 500 тысяч гривен. 500, 500, 500 тысяч гривен, там, где они э, могут себя пробовать, да, свои стартапы. Он специально разработан для того, чтобы э, простимулировать наших молодых специалистов IT рынка, и дать им финансирование на их стартапы, на развитие, на их проекты. Еще какие-то перспективы в Украине, да? да? Да, В Украине интересно. Да. И специалисты? Ну, смотрите, сейчас большой очень запрос в Украину пошел на IT-специалистов, которые работают удаленно. И они могут работать на все страны мира в Украине. Находясь в Украине, дома, они работают и не привязываются там, к экономике э, Украины, да, еще к чему-то, но деньги со всех стран э, мира да, за, за их работу заходят к нам. Это, я думаю, очень большая перспектива для Украины. и для самих специалистов в сфере да, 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 сфері IT. Так что они так же само наполняют нашу Украину бюджетом. дополнительно. Мені, мені, мені цікавить, власне, що потрібно, От, хочу, наприклад, да, я хочу навчитися програму чи там, чомусь іншому в академії, наприклад. Да? Що потрібно? Тобто, ну не знаю, не всім же дано там, не знаю, як каже, так, да? бути лікарями чи ще щось, але є якісь тести там. Потребно, якисю снова Маты про себе компьютера. Нет, я сады? не знаю, Я, я думаю. С... Да, я пришел, да, я Первое, смотрите, вот вы сидите, да, поверили мне, да, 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 <laughs> Все да. проверили меня да, и сказали, да. да, все супер. Я хочу, в гугле да, обовязково, да набрался. Да, я, я да, да, и... реально статистика, все. <laughs> да. Хочу стать специалистом, хочу зарабатывать много да. и вообще работать в любой точке мира. Первое, что вам надо, да, это ну, первое уже есть желание. Так. Второе, это есть такого человека, что начинает человек бояться, вдруг не получится. То, что вы спросили, так, так, так. а может у меня каких-то там навыков ну, да, как каких-то личных качеств. Я вам скажу сразу: все великие люди, все, кто достигли страхи свои, выкинули из головы и шли просто шаг за шагом. Второе, третье, нужно естественно, образование, да? знания, науки. Вы можете получить в нашей академии, да? вы приходите в академию. Что для этого нужно? Всего лишь, я же повторю еще, первое — это желание. Второе — вы у нас проходите собеседование на уровень знаний там, компьютерной грамотности, на уровень ваших там, способностей логики. И дальше в основном вы, мы подбираем к вам программу, мы смотрим, в какую группу, да? Там э, мы ранжируем в том, что сильнее, слабее да, человек. И обучаем. Я скажу, что не надо каких-то обладать суперзнаниями, надо обладать еще чем-то для того, чтобы обучаться у нас. Просто есть желание, и мы его 100% научим. Э, некоторые задают вопрос, нужно ли там знать математику ну, там, да, и так, все. Так, Я скажу, так. что базового уровня хватит практически для всего. Базового школьного уровня хватает для всего. Мы э, остальному мы всему научим, расскажем, покажем, и проблем не будет сто процентов. Единственное, Дируешь? что да, может быть математика нужна более для гейм дизайнеров, которые занимаются дизайном самих игр, что там нужна геометрия и там много, информации. Но я думаю, что если есть желание, мы готовы научить, обучить, рассказать, это не проблема. У нас есть даже такие случаи, когда мы сейчас, один из главных специалистов, да, мы убирали все в офисе, нашли его анкету, когда он заполнял. Но еле на троечку сдал и вначале, там всю дисциплину, еле на троечку сдал. Сейчас он работает на американцев, да, но ну, очень серьезная компания, он возглавляет, причем он не просто специалист, он возглавляет команду и преподает у нас. И я скажу, это один из ведущих специалистов. Ну, до речи, а среди девчат я эти специалисты? Да, да, до речи. да есть, которые на программе да, на программистов учатся. Есть, которые на дизайн, компьютерный графический дизайн. Есть и удачно они заканчивают. Просто... Если воспринимать раньше, да, который IT-рынок, это люди, которые сидят за какими-то компьютерами и нажимают какие-то цифры. То сейчас очень много приложений, очень много программ, которые помогают вам войти в IT-рынок. И э, не так сложно, да, как бы... Есть программа для того, чтобы создавать программы, где много графических всяких э, решений уже где вы вбиваете да какие-то там коды какие-то там программы но вы можете работать даже уже не вникая там в сил групп но естественно чтобы стать специалистом нужно вникать во все но много много сфер применения сейчас войти Поэтому можно выбрать любое направление. Я же говорю, даже дети у нас обучаются, когда они, я вот провожу часто семинары, бесплатные уроки, и родители, у меня было такое создание веб-дизайна да, для э, детей, дети от 9 до 14 лет, когда у меня через 10 минут чуть родители не сели, для кого это программа, что это такое, ну что, там когда какие-то. Дети быстрее поняли, чем родители, и создали каждую свою страничку. Пусть это мне сказали, угу". А какие условия поступления? А как отучиться? Они видят, что дети, хотя сидели рядом родители, которым ту же самую информацию давали, они сидели возле компьютеров, но дети быстрее поняли. Поэтому думаю, что мы можем научить Практически кожного. Ну, Много дійсно, взял. можна зробити висновок, що чим раніше ми почнемо. Чим раніше почнеш, тим краще, краще буде будуть результати. Ось, так. Заробляти, результати. ну і заробляти, серйозна, звісно кажучи. ж. А, Пало, ми вам дуже дякуємо за те, що завітав до нашої ранкової студії. Ми нагадаємо, що ви дивитесь ранок на Алтаєві. Першим ранковим гостом у нас був Павло Білокур, директор Полтавської. Філії комп'ютерної академії ШАК. Ми вам бажаємо удачі, Спасибо. хороших студентів, відповідно, хороших результатів. Спасибо. Тож, якщо ви хочете стати it спеціалістом, будь ласка, Академія Шак до ваших послуг.